Я, естественно, буду выступать о проблемах федерации, федерации своей и взаимосвязи со всеми поднимаемыми сегодня вопросами. В двух словах вначале о структуре организации и системных вопросах, почему, на наш взгляд, наша федерация работает достаточно успешно. Одна из причин, на мой взгляд, что мы создали правильную структуру, в рамках которой достаточно четко разделены функции. У нас, так сказать, существует пакт о ненападении, спортивные вопросы, вопросы отбора спортсменов, тренировочного процесса. Это дело, естественно, специалистов, главного тренера, старших тренеров. Они определяют и руководство федерации, в частности я как президент, стараемся в эти вопросы не вмешиваться. В моем случае это достаточно легко, потому что я не родился и не вырос в фехтовании, и сразу признаю, что я не тренер и должны решать. Тренеры. Но, с другой стороны, это помогает мне и команде, которая работает вместе с нами, сосредоточиться на вопросах организации, поиска спонсоров, финансирования. И в результате у нас, слава Богу, последние десятилетия нет конфликтов, скандалов, о которых здесь говорилось. То есть разделение четкое полномочий, четкое следование выработанным принципам. У нас достаточно много внутренних документов, которые определяют проведение собраний, определение спортсменов и так далее и тому подобное. Оно помогает работать. Это вопрос о том, что как в любой организации, в федерации, это достаточно сложная структура. Она должна работать на основании внутренних законов, полномочий и некоторых принципов. У нас этот принцип, это принцип разделения полномочий. Первое, второе. Мы прекрасно понимаем, что сегодня, как и десятилетия вперед, скорее всего, надо будет и нужно работать в тесной связке с министерством. Этот принцип у нас работает. У нас специалисты, которые работают в Министерстве, в частности государственный тренер, однозначно становится одним из вице-президентов. И благодаря этому мы имеем тесную связь между Министерством и Федерацией, знаем, что происходит в Министерстве, знаем, как идти, куда идти и как стремиться получить больше денег. Это первый пункт, который я хотел сказать. Второй... Очень важно, мы здесь говорим о <как> организации на высшем уровне, крупнейших инвестициях, но мы знаем, что как Украина сильна регионами, областями, районами, маленькими городками, так и наш спорт растет оттуда. Мы знаем, что без того что будет создано в области, никогда в Киеве не появится просто так сразу десяток или сотня лучших спортсменов. Поэтому работа с областными федерациями ⁇ это очень важная часть, и здесь об этом не очень много говорилось, но мне кажется, этому надо уделять особое внимание. Формула в области очень простая. В нашем виде спорта это... Один, два, три энтузиаста, тренера, с одной стороны, и с другой стороны, обязательно для того, чтобы они могли работать, это помощь, поддержка либо местных властей, либо местных спонсоров. Рауль, э, Равиль Сафович, извините, говорил здесь о том, что есть крупные спонсоры, которые готовы зайти на национальном уровне, но надо понимать и знать, что однозначно есть предприниматели компании областного уровня, которые хотели бы поддерживать спорт, вид спорта в области. И таких компаний, естественно, достаточно много, и в то же время их надо искать. Поскольку здесь присутствуют представители и областных управлений, и представителей различных федераций, то, на мой взгляд, очень важно, чтобы такая поддержка была на областном уровне, чтобы мы все вместе искали с вами не только крупнейшие корпорации, которые нам помогут на национальном уровне, но и искали поддержку в регионах. И здесь я пользуюсь моментом, поскольку мы говорим, что наше совещание должно быть неформальным буквально на прошлой неделе посмотрел очередной глянцевый журнал, где на первой странице вынесен заголовок главного материала «50 самых влиятельных донецких». Павел Сафович, вы в этом списке есть? И отсутствующий здесь... Сергей Назарович Бубка тоже есть в этом списке, поэтому я пользуюсь моментом, обращаюсь помочь нам найти в Донецком и в Луганском регионе крупнейшие регионы страны, где производится украинский клинок. Единственный завод, который производит клинки в Украине, а таких стран не очень много в мире, которые делают фехтовальные клинки, их может там порядка полутора десятков, находится в Луганской области, а и в Донецке, к сожалению, и в Луганске у нас фехтование не на лучшем уровне. Там есть спонсоры, которым надо отдать должное, но они не того масштаба и не того уровня, чтобы поднять фехтования в области. Поэтому, пользуясь случаем, обращаюсь к вам помочь с этим вопросом. <сёк> Еще два небольших пункта касательно нашей федерации. Я считаю очень важно для федерации активно участвовать в жизни международной этого вида спорта. Нам это за последние, скажем, три олимпийских цикла удалось наладить. Мы сегодня активные участники Международной федерации фехтования. Европейской конфедерации фехтования, от Украины, от нашей федерации 6 человек присутствуют в различных органах Европейской и Международной федерации фехтования. Это дает нам очень хорошую возможность держать руку на пульсе, знать, что происходит, какие будут изменения, иметь доступ к определенному финансированию, что очень важно здесь говорилось, и ставить Украину на международную карту. Как пример, скажу вам, что большой вопрос, который тоже поднимался, в том, что уходят спортсмены, уходят тренеры. От нас тоже недавно ушло два спортсмена, но они закончили карьеру, закончили контракт и ушли работать в Японию. Но благодаря нашим международным связям нам удалось на неформальном уровне договориться с Японской Федерацией, что она за то, что мы готовили, работали с этими спортсменами, выплатит компенсацию. И такая компенсация уже была выплачена, и она заметно больше, чем вот те последние три тысячи, которые вас просили вчера или позавчера утром. Поэтому, как пример, если кому-то надо Знать, как мы это делали, мы готовы рассказать, но еще раз подчеркиваю, чтобы это получилось, надо много и эффективно работать в международных организациях, которые являются вашими профильными международными организациями.